Друзья, всем привет на что ж. Завтра в 22.00 будет матч четвертого тура загального группового этапа Лиги чемпионов. Манчестер Сити. У себя дома. На этих стадион. Команда будет принимать Боросею Дортмунд. И сегодня, друзья, хочу поговорить и про Сити. Про Дортмунд. Давайте просто по порядку Будем за вами, друзья, говорить. А команда застречалась между собой, и совершенно еще остальные приклады сезона 20-21 у и сезона 22-23 у В сезоне 20-21 Манчестер Сити, та Байоруссия, Дортмунд застрелилась между собой в четвертьфинале. В Манчестер Сити не без проблем, но прошел Дортмунд. Минимальная перемога на Этихаде. С рахунком 2-1 и перемога над Зигнель и Дуно Парк ОДН-2. По сумме 4-2, Сити проходит Дортмундскую Барусию. Ну и остальные матчи были между своими командами в сезоне 22-23. Туда еще был ну, групповый этап по группам. Да? Туда не было такого социального группового этап Туда была группа, 4 команды в одной группе, матч на выезде дома. А, на этих 2-1, Сити перемог Эрлинг Холланд. Забивав, до речі, гол ворота своєї колишньої команди, вже тоді, до речі, не святкував. В Дортмунді команди просто розписують мирову ніч: 0-0. Сіті там без проблем виходить з першої позиції. Дортмунд другий, соответственно, відповідно, так. Да? Ну, Сити взагалит у Лигу Чемпионов, да и игре. Этот Сити сезона 22-23 был просто незапинным. Друзья, той Сити было незапынным. Не знаю, они вот так просто шли-шли. Вот. А, да, хватка Сити ослабела. <с> да, хватка ослабела. Но, конечно, команда высокого класса. Да, мы жил, это не тот Сити, который был 3 рока тому назад, когда там Сити просто катком проходился абсолютно по всем вот, и по Арсеналу, там, и, по Бав... и по Баварии, и по Мадридскому Реалу. Ну, такой только Интер дал, по сути, там реальный бой в финале Тильки. Ну, а так Сити катком проходился абсолютно по всеми, и справочевал вообще Сити был кращим. знаете, то есть Сити 2023 року была наикращую командой. Ну, то 2023 й року, можно было была команда в Сити. Ну, просто они, ну, катком проходились по всем тотальный контроль. Зараз, конечно, хватка Сити ослабела. Сити уже а, не таким а, был, да. Ну, зараз Сити уже не тот, который был три года тому назад. Но это Сити. Это потрясающая команда. Это все равно претендент на победу Лиги Чемпионов. Это все равно претендент на английскую премьер-лигу. Это все равно эта команда, как завжды будет, зараз все равно... Знаете, у них, да, хватка ослабела, но ведь с этой командой уже бы эту команду покинул, Нириада Риада Мореза уже не да, одного из ключевых футболистов, я уважаю, Сити. А, вот. Ну, Гендугана уже не мая в команде, который такой же был дурачу Сити, с своей наикращей формы ключевой фигуры в Сити. Вот. Кевина Деберина уже не мая. Он в Наполе. То есть все равно команда уже меняется. Матеуш Нуниш, там, да, вот новочки вот эти команды приходят. Этнури. Ариан Шаркия, а, ну и, зачем еще потрясающий футболист Милана Рейндерс. Нидерландец, просто в восхитительной форме. Да, команда меняется, хватка, действительно, Сити ослабела. Это действительно не та же команда, и как отком проходилась по всем. Но это Сити, это грант европейского футбола. Изученно еще Манчестер Сити это потрясающая команда. А Казарес в английской премьер-лизе, идут да на другой позиции. Другая позиция 19 баллов. Ну, 6 очков команды по Арсеналу. Вот. Наступный матч у Сити против Чинного Чемпиона. Против Ливерпуля. Також еще один выклад для Сити. Ливерпуль это потрясающая команда. Сити будет играть и в дома. Международная пауза, выездный матч на Стейн Джеймс Парк Заведется очень сложно Ньюкасла Аслаград, Байер, Лидс, Фулхем, Сандерланд, Манридский Реал Да, все эти, конечно, нелегкие календари, Но это Сити Еще раз повторяю, Сити Мне очень сильно команда с Бормутом понравилась 3-1 обиграли Бормут Наполе обиграли, Юнет обигрывали. В принципе, могли и обиграть и Арсенал Могли пропустили на 90 плюс 3 хвилине могли обыграть арсенал да арсенал по это дело там доминировал и арсенал откровенно на напраску не награл но сити был близким близким команда манчестер сити Это результат. но в остальные матчи девицы сами сити Промога над 1 0 Промога над Эвертоном 2-0 Промога над Вильяреалом 0-2 Параска видостановила 0-1. Параска 0.1. 0-1. Перемога над Свонцей, перемога над Бормутом. Хоть, да, как уже раньше сказал, хватка трешка ослабела у Сити, но бачим, что по результатам все равно, ну, не погана. Команда, так уж, знаете, будуется, как и Ливерпуль, так уж, даже много молодых футболистов. Тобто, это не той будет Сити, как три года назад. Это будет Инши Сити, но такой же сильный и грозный. Вот. 3. 3 В чемпионате Бундеслиги. Лейпциг то Бавария выше. Ну, бачу еще про граier. Дортмунд 7 очки. В до первой Баварии 2 до 2 Лейпцига. Ну, у Баруси одна из наикратших оборон в Бундеслиге. Все, на все 6 мячей команда пропустила. Тики у Баварии там краще ситуация. Да в принципе, не пан, ну, все на все, 6 мячей, плюс 9 по забыто пропущенных по резнице. матч Боруссия обиграла дуже таки крепкий Аусбург, Айнтрахт по кубку прошли далее. Кёльн обиграл, Копенгаген обиграл, ну, вот Баварии проиграли 1-2 в Дерклассике, раз Лейпцигом расписали Бильбао разгромили, с Ювентусом расписали потрясающие 4-4 на Ювентус стадион. Ось. Ну а еще берем Лигу Чемпионов, то бачим еще обидвие команды сусіди. Дортмунд 6, Сити 7. По 7 очков команды в пассиве. У Дортмунда трешки краще разница, плюс 5, у Сити плюс 4. В принципе, не помню. Набрать 7 очков с 9 можливых. Так, да, как по мне, довольно-таки непоганный результат. Сити на поле обиграла команду. Да, с Монако была ничья. Э, с Монако. Монако. Manchester Сіти розписували. Но команда обіграла в Illie Дуже таку міцну команду з Іспанії. Я ще порозуміла в притулу, де як Барселоні. Ось, якщо не помиляюся. Тому потрясаюча команда Вілля Реал Сіті її обіграв. Манчестер Сіті не зіграє. Ні, до Манчестер Сіті всіх будет готові. От у Барусі Дюранвіль не зіграє. Трама. Обидві команды молодые, У Барусі молодая команда, зараз дуже молодая команда у Барусі. Ну да, є там до футболісти, як Ніклас Зюля. Сіру Герасі, потрясающий нападник, у є у Барусі. От взагалі, у Барусі завжди були хорошие нападники, завжди. Роберт Холланд, это как бы вкус, да, Холланд, так и був колись, то також я не Холланд, так і вже зараз, до речі, Сити, вот, Сіті. Потрясающий нападник. Друзі. Так, ну що ж, давайте переходити до думок. Чого я очікую від завтрашнього матча? Дивіться, матч відбувається на стадіоні Etihad Stadium Тобто на стадіоні Манчестер Сіті. Звичайно, що мені зараз Сіті подобається. В домашніх матчах команда ще не, про... не програвали. Прошу попросі, не. програвали. Програвали. Програли Тотнему. 0-2. В серпні місяці. Все. Далі, в принципі, непогано грали. І з Наполі мені сподобалося. З Борнму там. Останній матч. А Ну, вот. далі, до речі, з Юнайтед, да, з Манчестер Юнайтед. Удалось Маріма. Вдалося розграміть е, 3-0. 8. Там у друзья кость так Джон Луидж Донна Рома Себя прекрасно Абсолютно Показывает в воротах В диких эпизодах просто откровенно ритуя Джон Луидж Донна Рома Потрясающий итальянский вратарь да? Потрясающий Для Сити это конечно роскошь Иметь такого вратара Да Эдерсон покинул но пришел новый герой Этот герой Донарума какие там ПЖ вытягивал с непростых ситуациях. И их на Джин Луиджи Донарома. Может, Париж бы и не выиграл, как бы чемпион. Откровенно говоря, как он там с Ливерпулем отбивал, как он там со Ставилой отбивал. Вот. Работы у Джин Луиджи Донарома было предостатнее. Ну, конечно, Галкипер высокого класса. То для сети зараз выпробования Дортмут и Ливерпуля два таких. Дортмунд, команда высокого класса, команда высокого класса, а потом Ливерпуль. Гранд европейского футбола. Чинный чемпион Англии. Вот это испытание для Сити. Вот это будет для Сити испытание. Ты бишь, ну, мы сезоне Ливерпуль. Дуже спокойно разобрался с Сити. Дуже спокойно. Но но, друзья, если следует забывать, что Манчестер Сити это вице-чемпион Англии. Это еще команда ставала чемпионом 4 сезона подряд. Я думаю, что за Галице никто и не побьет больше. 4 сезона подряд. Я не думаю, что кто-то сможет повторить такое достижение, которое удавалось сделать Манчестер Сити. 4 сезона подряд выигрывать чемпионат английской премьер-лиги. Это Здала взагалі неможливої задачі, але, бачите, Манчестер Сіті це зробив. А, я думаю, що Сіті фаворит, і я думаю, що Манчестер ну, Сіті не має програвати все-таки завтра. Тому моя думка все-таки Манчестер Сіті не програє. Ці Барусі. Взагалі, мені серце підсказує, що. Думаю, що скоріше за все. Будет якась минимальная перемога Манчестер Сити. Ну да, в принципе уже было там 2-1. В принципе, 2-1, Это це вже неоднократно було Между цими командами. В Сити в основном перемагав Баруси именно с таким рахунком. 2-1, минимально, взвичайно еще важко. Но я к Сити хотел. Баруси это також потрясающая команда. Это команда с высоким подбором виконавців також. Там хорошие футболисты. Но думаю, что Сити, конечно, должен все, конечно, показать с хорошей стороны. И думаю, что Манчестер Сити Парамаш Баруси с минимальным рахунком 2. -1. Чему сейчас мне так сердце? Предсказываю, я как так бачу завтрашний матч. Манчестер Сити. Доброты. Хорошая, прекрасная команда. Баруси Дуартнут. восхитительная, потрясающая команда. Вам любви, счастья, доброты. Друзья, будьте счастливы. Нехай у вас все будет добре. Будьте счастливы. Пока.